Теперь испытание Стингера. Стингер FIM-92A Stinger против воздушных целей. Так. Клавишей 7 вызывается. Против малой авиации. В данном случае по вертолетам. Звуковой сигнал показывает, что захвачена цель. Rebel helicopters have been spotted to the north of your position. We can assume that they mean to assault the supply depot for our armored vehicles just south of the river junction. Arm yourself with a Stinger missile by pressing the 7 key. Engage the enemy aircraft before they can do any serious damage to our supplies. Так. You must use the scope to lock onto a target. You'll hear an audio tone when your missile has achieved a lock. Fire as soon as you have a lock. Улетит. Вторая. Все, готов. Ну. Enemy rocket helo inbound from the northeast. Take it out before he can fire at you. Уничтожьте геликоптеры. Ракеты НБО-105. Готов. Reload at an armory before the rest of the aircraft arrive. Вот два вертолета. Да, два вертолета летят. Хорошо. Так. Два десантных вертолета. Готово. Какая-то техника гоняет. Уничтожьте ги... О, до хера техники едет. Ой, еще. О, поплыл. Лодка. Неплохо, неплохо. Готов. Все, готово. И наша техника куда-то едет. Все, готово. Да, такая короткенькая карта. Ну что, нормально. 2 из 2 уничтожен. 12-17 врагов. 2 задания.